Теперь наконец-то поговорим про звук. Его обновили. Отныне это 6 динамиков вместо 4 с поддержкой пространственного аудио и Dolby Atmos. И динамики расположились не по краям, как на прошке, а внутри, так же, как у обычного 13-дюймового Air. Но давайте заценим звук с помощью нашего бинурального микрофона. Смотрите. Могу поговорить вот сюда. Или вот сюда. То есть эта штука рабочая сейчас. Ну что сказать. Я думаю, что MacBook Air на 15 дюймов с M2 звучит примерно как 14-дюймовая версия, а это очень неплохо. Ну, может быть, чуть-чуть похуже, сильно хуже, чем 16-ка. У 16-ки звук просто невероятный, но при этом сильно лучше, чем у 13-дюймового Air. Звук хороший. Железо. Тот же прошлогодний M2, только в версии 8 ядер процессора, из которых 4 производительных и 4 энергоэффективных, и 10 ядер графики. Если интересно, взгляните на наш обзор Air 22